Аԥсны ардәымҿқәа иҿкаҩжьҭеи жәибашықә саҵра инамаданы аӷәада ахьҭаԥша баҳчаҿы аԥшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Аԥсны Адәылахьчара аминистрра анапхгара аруаа. Анаҩс Адәылахьчара аминистр ҿымҩаԥысит Аԥсны арбџьамҿқәа рымш иазкыз аилатәара ихала ирхәит аҳәынҭқарра ахада, Аԥсны арбџьамҿқәа ркоманда-хаҵаҩ хада Рауль Ҳаџьынба. Аиԥылара иалахәын Аԥсны Жәларџьынџьтәылатәи еибашьра ветеранцәа, Аԥснытәи ар реиҿкаара иалахәыз аруаа, арратәара иҭоу акурсантцәа. Агәырӷьаратә еилатәара иалагаанӡа азал иҩнаргалеит Аԥсны арбџьамҿқәа рбираӷ. Аԥсны Адәылахьчара аминистр инапынҵақәа назыгӡо арра-инрал Мираб Кишмар иқәгылараҿ дазааҭгылеит Аԥсны арбџьамҿқәа реиҿкаараҿ изнысыз амҩеи иахьатәи рҭагылазаашьеи. Товарищ главнокомандующий, товарищи солдаты и матросы, сержанты и старшины, прапорщики и мичманы, офицеры и генералы, уважаемые гости. Сегодня мы, как и вся наша Родина, празднуем День Вооруженных сил. Этот день по праву считается в нашей республике народным праздником, днем памяти, мужества и героизма всех поколений защитников Отечества, которые отстояли свободу и независимость родной земли. Почти в каждой семье были или есть те, кто защищал или защищает Родину. Выбор армейской судьбы – это выбор тяжелой работы, постоянного риска, готовности пожертвовать даже своей жизнью. В этот праздничный день я прежде всего преклоняю голову перед светлой памятью всех храбрых сынов и дочерей нашего народа, павших в боях за свободу Родины. Честь и слава нашим патриотам. В тяжелое для нашей страны время лучшие сыны народа воевали против насилия и зла, став примером самоотверженности и храбрости для будущих поколений. Абхазская армия сыграла основную роль в национальной освободительной борьбе. Это было время, когда весь народ Абхазии, став единым целым, объединился вокруг великой идеи защиты Аԥсны. Все делалось во имя святого дела, победы, во имя осуществления вековых чаяний нашего народа и его светлого будущего. Именно с этой целью 22 года назад, 11 октября 1992 года, Президиум Верховного Совета Республики Абхазия принял постановление о создании Министерства обороны, Вооруженных сил и Генерального штаба. Эта дата официально считается днем создания Министерства обороны Республики Абхазия. Вооруженные силы – основной гарант свободы и безопасности нашего народа. Абхазская армия, родившаяся в период освободительной борьбы, закалившаяся в боях, с честью выполнила и сегодня продолжает выполнять свою святую миссию защитника Отчизны. Сегодня здесь, среди участников торжественного собрания, ветераны Отечественной войны народа Абхазии, военнослужащие, молодые воины, только что вступившие на почетный путь служения Родине. Многие из присутствующих несли большой личный вклад в создание Министерства обороны и имеют самое непосредственное отношение к нашей армии. Мы делаем и будем делать все возможное, чтобы наша армия всегда была сильной и победоносной, имела высокий уровень боеспособности и крепкий дух, который в любой момент осуществит поставленные перед ней задачи. Всегда будут служить примером мужества и отваги. Героические подвиги, совершенные в период Отечественной войны, народа Абхазии защитниками Родины. За мужество и героизм, отвагу, проявленную при защите Отечества, более 300 воинам присвоено высокое звание Героя Абхазии. Тысячи награждены орденами и медалями. Более 3000 человек погибли в годы войны. Мы никогда не забудем, что на алтарь победы сложили свои головы лучшие сыны и дочери Абхазии, добровольцы из республик Северного Кавказа, Юга России, представители зарубежной диаспоры. Вечная слава героя. Предлагаю почтить их светлую память минутой молчания. Прошу садиться. Уважаемые друзья, народу Абхазии на протяжении веков приходилось защищать страну от агрессоров.
и враг неизменно получал отпор защитников Апсны. Нам и сегодня нужен надежный национальный щит, нужна армия, отвечающая требованиям сегодняшнего времени. Мы обязаны обновлять и укреплять вооруженные силы, повышать их техническое оснащение, стратегические возможности. В современных условиях военные силы определяют не столько число единиц оружия, сколько профессионализм кадров. И речь не только о высоком уровне боевой подготовки, но и о внутренней дисциплине, верности служебному долгу. Речь в состоянии духа личного состава. Конечно, все это в первую очередь зависит от отношения самого государства к защитникам Родины, от социального самочувствия военнослужащих. Но успех армейской реформы гарантирован только тогда, когда офицер дорожит своей службой и уважает свою профессию. Министерство обороны искренне признательно вам, товарищи генералы, офицеры, прапорщики, за то, что с честью и достоинством продолжаете нелегкую службу, обеспечиваете обучение личного состава, поддерживаете обороноспособность государства. После признания независимости Республики Абхазия и Российской Федерации Абхазия строит стратегические союзнические отношения с Россией. 17 сентября 2008 года наши государства заключили договор о дружбе, сотрудничестве и взаимной помощи. Другими основополагающими двусторонним документом является соглашение о сотрудничестве в военной области, об объединенной российской военной базе на территории Республики Абхазия, о военно-техническом сотрудничестве. Между нашими ведомствами установились партнерские связи, регулярно проводятся рабочие встречи на различных уровнях, вырабатывается единый подход к ряду вопросов, представляющих взаимный интерес в сфере безопасности и военного сотрудничества. На уровне министерств и ведомств разрабатываются и вносятся дополнения и поправки уже достигнутыми соглашениями. Важным элементом военного сотрудничества между нашими странами является подготовка наших военнослужащих в военных учебных заведениях Министерства обороны России. В перспективных планах обучения офицеров на краткосрочных курсах в России на базе военно-дипломатической академии, строительство военных городков для наших военнослужащих. Несмотря на положительный опыт двустороннего сотрудничества в военной сфере, сегодня международная обстановка и задачи развития и укрепления вооруженных сил Абхазии диктуют необходимость углубления российско-абхазского военного и оборонного сотрудничества. Нам необходимо сформировать единый внешний контур обороны. Это позволит осуществлять взаимодействие по обеспечению безопасности внешних границ нашей республики. В целом мы проявляем повышенный интерес к расширению взаимодействия в военной области с нашим стратегическим партнером в лице Российской Федерации. И надеемся, что новый формат взаимоотношений в военной области позволит решить вопрос, остро встающий перед нашими вооруженными силами. Нам, конечно, придется еще немало сделать, чтобы военная служба стала по-настоящему престижной, чтобы юноши с желанием шли в армию и достойно служили. Но наша армия всегда была и будет сильна любовью к своей родине, ответственностью за нее и гордостью военных за свою профессию. Абхазия – независимое государство, а у независимого государства должна быть сильная армия. И этот процесс продолжается сегодня. Я очень рад, что профессионализм, боеспособность наших военнослужащих растут из года в год. Моральный дух находится на высоком уровне. Наша молодежь воспитывается в патриотизме духа. Сегодня в рядах абхазской армии проходят службы наши дети, которые родились на освобожденной родине и обеспечивают неприступность ее рубежей. Сегодняшние солдаты абхазской армии защищают Отечество и родной народ вместе с теми, кто ковал нашу заветную победу. Так уж более 20 лет, и так будет всегда. Я очень рад, что внимание к армии и к военнослужащим со стороны государства является приоритетом. Президент, правительство республики уделяют постоянное внимание совершенствованию обороноспособности армии, укреплению ее материально-технической базы. Наша армия – это фактор, обусловливающий нашу независимость. Я сердечно поздравляю вас и весь народ Абхазии с Днем Вооруженных сил. С праздником вас, дорогие товарищи! Айпылар яла хозапсна арб жемчкорым шырыдыны халайда хүндкара хада, апсна арб жемчкор команда хазаю хада Рауль Хаджинба. Товарищи военнослужащие,
От всей души поздравляю вас с Днем Вооруженных сил Республики Абхазия. Эта памятная дата неразрывно связана с первыми значительными победами наших сил сопротивления над грузинскими оккупантами. Освобождение Гагарского района дало нам уверенность в том, что враг будет изгнан из нашей страны. А для этого Абхазии были нужны настоящие вооруженные силы, способные выполнить сложные боевые задачи. Наша армия была по-настоящему народной, и командовали ее подразделениями люди из народа, выдвинувшиеся благодаря своим личным качествам. Именно из них сформировался первый офицерский состав. Вместе с тем были и военные командиры, кадровые командиры, проявившие выдающийся талант. Среди них Султан Сосналиев, Сергей Дбар, Мераб Кишмария, Мухаммед Килба и другие. За очень короткие сроки были сформированы различные рода войск, которые доказали в бою свое превосходство над противником. Это было моральное и профессиональное превосходство. Главным организатором наших побед стал великий сын нашего народа, первый главнокомандующий вооруженными силами Владислав Григорьевич Ардзинбах. Он был духовным стержнем нашей нации, воплощением ее лучших качеств. Победа далась нам очень дорогой ценой. С полей сражений не вернулись сотни наших бойцов. Вечная память и вечная слава защитникам Отечества. За прошедшие после войны годы нашей армии не раз приходилось вступать в бой с врагом, стремившимся к реваншу. Она надежно стояла и стоит на страже мира и стабильности. Сейчас в армии служат дети и внуки солдат-победителей. Это накладывает особую ответственность и служит продолжением славных традиций. Серьезно выросли материально-технические возможности вооруженных сил. Появилась собственная база для подготовки командного состава. В этом большая заслуга нынешнего руководства Министерства обороны. Ситуация, складывающаяся в мире и в нашем регионе, в частности, требует постоянного повышения качества вооруженных сил Абхазии, чтобы они соответствовали уровню современных вызовов и угроз. Нам необходимо укреплять и совершенствовать военный союз с Россией. На это нацелен и новый договор, который мы планируем подписать до конца года. Он позволит осуществить масштабную модернизацию нашей армии, вывести на более высокий уровень материально-техническое обеспечение и подготовку вооруженных сил, существенно повысить денежное довольствие и социальную защиту военнослужащих. Обеспечение этого процесса поставит новые задачи перед Министерством обороны, потребует внедрения современных технологий управления войсками. Другим направлением деятельности является повышение престижа воинской службы в глазах нашей молодежи, повышение качества работы с резервом, усиление военно-патриотического воспитания в учебных заведениях. Все это является неотъемлемыми компонентами нашей обороноспособности. Нам с вами предстоит большая работа. Требования будут высокими, контроль постоянным. Этого ждет от нас наш народ. Я еще раз поздравляю вас с праздником, желаю крепкого здоровья, счастья и успехов во имя службы, во имя нашей Родины и во имя погибших наших ребят, чтобы в нашей жизни больше и на будущее поколение не было войны. Успехов вам! Абсолютно ризера тулах черавшарта дерзайла кахантою фазл беавиц бадабхед вилар ризера хантою валири бган баинаиште задных аларачхом. А депутаты гылара джубацкие езгуити тихаты ямшири хауаны хакуширвак вахюнткара чераджаца к душаму. Шибзека, хатарызко президент, хатарызко абсолютно вчера министра, хатарызко арва екшизеги бзера шумазат. Азин что за заграб хазиргал на гопсекла из того бывшего десятнахорц, абсна пылахчера министра, анечка замш. Еще вдруг ихах зипшизму, хабсуар, бзе яхбо, хатыр дудзазгу, евею бешкуса шхлцей. А ряшк сквер такзины, и шерлш здардзе, и расшоп абсна, ахунткара ашакургуларча. Яхгуала харшо за заграб хазиргалана, евею бешкусарабха абсуар, яхзаргаз, анухала шадудза, аяйра амш. وبلعمشتخ يخاوش رانزي يفخشو اياري حمو يبزورنا اتنشا خبشمرا ابسنا جلار بجارت بحنتكاراس خطري حمو ابرزكي خ حنتكارا اشكر قلرجكي شلقا دار ديرسوب شجبارت شوب خزمامو أقرأنا السوق بيتزا جبري شو سكوزجي شاسشتو وتشبيح بيبش حاولري حبسات جلي بيبش يكشني بشزني قلرزن عشرتري تام قلرزن أبزق شنو شوزو يخي حمو أياي راح حنتكار نونك ذا
بپارل ایم دنه ایشختوی نگنه ایم دو ابری نبونک زیحزان خو بزی یوش باشه بسادگل شاگم با انشاش خیزاد یخا گپسگل یشد نحلو اره امش گپسگل استخوب یفزی غشت تنشرا گبزیر عامشالرا شواب شکرینک زرج عامشالر الخشمنا شقيتاش كو أبزير كو شخصون أنشاش خيزات يخا أبرخس نواز أبسنر بلار ريزر ديبوتاتشا نبنزاك سرتيت أبريش زارشتيت عد نحورت شخو أزين سشتوزر وبلين سمو أنا بنزا نسك زوي أريش نوابز شالس в сапхах Губран-Сушинтон. Уважаемый Мира Борисович, уважаемые военнослужащие и сотрудники Министерства обороны Республики Абхазия, накануне празднования Дня Вооруженных сил Республики Абхазия примите самые искренние поздравления от депутатов Народного собрания парламента Республики Абхазия. 11 октября – значимая дата в истории нашего государства. И именно в этот день, в 1992 году, в суровые дни отечественного народа Абхазии, председатель Верховного Совета Республики Абхазия Владислав Григорьевич Арцимба подписал указ о создании Министерства обороны и Генерального штаба. В этот день мы чествуем людей, посвятивших свою жизнь служению Родине, тех, кто самоотверженно с оружием в руках отстаивал интересы страны и своего народа, кто и сегодня, продолжая боевые традиции, рискуя жизнью, обеспечивает безопасность нашей рубежи. Особые слова благодарности выражаем ветеранам. Ваше мужество, стойкость и любовь к Родине являются примером для будущих поколений граждан независимой Республики Абхазия. Мы всегда будем в неоплатном долгу перед боевыми товарами, павшими в годы Отечественной войны, и склоняем свои головы перед их родными и близкими. Выражаем признательность всем, чьей жизненный путь связан с вооруженными силами Республики Абхазия, за мужество и героизм, верность воинскому долгу, за активную жизненную позицию, за вклад в патриотическое воспитание молодежи. Народное собрание парламента Республики Абхазия будет и впредь делать все возможное для улучшения социального положения участников войны и всех военнослужащих, для создания условий жизни, достойных ваших боевых и трудовых заслуг. Желаем вам крепкого здоровья, счастья, вашим семьям, мира, добра и успехов. На благо нашей Родине, спикер парламента Валерий Ханба. Айпылар ждук дюжи башук сараб хаджин толби башран цозам тазатулах чара министра напцаз Владислав Арзинба и дцала министр напантакорынак зараздцаз Владимир Аршба. Министерство обороны создавалось в один из самых тяжелых периодов для нашего государства, для нашей Родины. И благодаря тому, что личный состав, опять же, вот здесь от выступления министра обороны и президента Верховного Главнокомандующего, знаем, что кадровых офицеров у нас практически не было. Благодаря тому, что наш личный состав, офицерский состав был предан этой земле, предан своей Родине, мы смогли выстоять. С большим и светлым праздником не только для Министерства обороны, но в целом для всего государства. Поздравляю вас. Всех благ. Аджин шлаты башрадут за ветеран Яков Гумба и Куларжда за отглыта хюнткара ругоразы арбджамчку рыму ацакы хада. А ветеран абсад гилахчи цвердины халет арбджамчку рамш. Атулахчера министра инабан закона згдо арринрал мираб кишмари дистала змадзураджиш чалыз газ гупюкару ачинла и харакын иранашан амидалюкам. Айпылар официал тухта ахыр кушам тазвеб хяду куклыт атулахчера министра инабан закона згдо арринрал мираб кишмария. Товарищ главнокомандующий, товарищи офицеры и генералы, уважаемые гости, сегодня действительно такой праздник, который сегодня уже поздравлял главнокомандующий вооруженных сил Рауль Джунгович Хаджимба, новый главнокомандующий, будем говорить, на него вся большая надежда, потому что человек, который прошел войну, знает службу, сам в погонах проходил сколько. Я думаю, что мы его поддержим. Не то, что думаю, а надо поддержать начало главнокомандующим, президента нашей республики в любых направлениях, не только по службе, а
бывают и другие моменты, где надо поддержать. Мы должны уважать своего президента, ценить, и нас будут ценить. Я так считаю. Спасибо, Рауль Джугуш, что вы сегодня пришли. Поздравили нас. Спасибо. Айпылары хыркшым тазатулых чараминистр Разала Джанефа Ахтал имя Бгана концерт. Милана Адлепха, Алексей Куха, Апсуа телехопшира.